Всем привет! Ну что, настал день настройки, день отжига, да? Еду на настройку, будем настраиваться на 1,5 бара на GTX 3076. Ну и сейчас посмотрим, будет она валить, не будет, выдержит она вообще эта настройка или нет. Зацепа особо сегодня нету такого, что потому что выпал снежок. Камеру повешаю на голову и вперед. Еду к Андрею Пичугину, который Кешу настраивал, и остальных дрифтеров, которые такие на палке, мощных на палке, которых настраивают. Мотор у меня предположительно, вчера ребята смотрели, предположительно застучал адски юбкой 4-го поршня, как у Тираныча после зимней обкатки. Почему так произошло, не знаем. Минус 25 запускал всего 3 раза. Еще месяц где-то машина стояла на автозапуске на минус 10. То есть масло всегда было жидкое, температуры щадящие, так скажем. Почему так произошло, не знаю. Блок собирали сам 3 года назад в Москве, в Плеяде. Тут два варианта. Либо разбирать все, смотреть, что там стучит, либо ездить и смотреть, что будет дальше. Приняли решение настраиваться и ездить дальше. Ну, в общем, вот так вот. Идем, как говорится, в ва-банк. Авария. Мерин столкнулся с Лексусом. Ну так хорошо загнули ему бампер, да. Улица Ленина у нас. Мотор слышно, как стучит юбка поршня даже из салона. Приехал к Андрею Пичугину. Он тут уже смотрит гейт. То есть на подпор только, да? Трехпортовый соляной ему не понравился. Сказал, что много он не сможет. Мне же надо понимать, на открытие он на закрытие работает. Ну да, этот отжимается на открытие. Верхний порт не задействован, только нижний задействован. Вот долбит вот так вот, ребята. Давка на 80 градусах, на 83,2 градусах 2,2. Температура выхлопа 456 на холостых. Обороты холостого хода 800. Это масло 5,50 Супремы. Это не отстроить, да, то есть я на 2000 раньше трогался в снегу нормально на кашном моторе, а сейчас на этом вообще нет тяги, абсолютно, даже до турбин. Причем есть фаза, там может бензина не хватает. Ну, 4.2, у меня таких есть сенсоров куча. Есть 4.9 и 4.2. У меня 4.2. Да? Маленько попробуем. Нечего много. Там маленько, по-моему, можно вытащить, маленько. Но не факт. Нет, идет куда-то. А надо сверху залазить, там пристегнуто, может, хомутами. Рассказывает на видео тайну. Контрактный с BMW. Как долго он работает? Дольше, чем эти инновейтовские. Да почему это то же самое? Вот он, по маркировке он точно такой же идет. Сенсор сам Bosch. Они все только Bosch других. Ну вообще у тебя далеко, очень далеко стоит, я не знаю, почему он у тебя не ходит. Вот так вот контрактный с BMW. Все покупают за 6 рублей. Контрактный можно купить гораздо дешевле. Чуть ли не за косарь. Да, широкополосник, лямбда. Заработал сенсор. Сенсор с BMW. Ну дела. Мой развалился, да? Странно, вообще не должен на таком расстоянии точно. Да, я за джиперами ездил по полям. Ну да, на полгода, вот инновейтовские, полгода и все. Очень странно, если честно. Один прожил 10 лет, и вообще никаких вопросов. Если б не Нива, это турбо, блин. Кто бы жил? Если б не Нива. Ну, балбес, давай, короче, в ланча долбил. В итоге у меня сенсор. Когда он рядом с турбиной стоял в миллиметр. Далеко достаточно.
Сенсор с BMW. Ну дела. Нагревается. Он 20-ку должен показывать, по-моему, сразу. Ну, это в 20-ка, если там в выхлопе нету выхлопных газов. Калибровка. Да. Сука. Неправильно. Ну, он калибранулся неправильно. Ну, значит, надо калибровать. Мы едем вверх. Все, поехали кататься. Я говорю, они не смещаются, они стоят вот на дворе и все. А, то есть фазы не работают? Походу нет. Капот, по-моему, не захлопнул. Надо остановиться, проверить. Капот открываем. Ну, там вот будет тычок. Да, открыто. Фаза не работает, и поэтому она так тупит. Да я посмотрю, это либо в прошивке, ну, у меня сейчас открыто, я сейчас смотрю все. Вообще должны были работать, потому что они, по крайней мере, смещались и оставались в том положении. Один раз пизданули, я посмотрю коррекции топлива. Ну, вторую тогда уж. Давай. Если там Вторую. какие-то нюансы будут, я тебе по руке стукну. Резко, плавно. Нажимай. А что сбросил? А, страшно? Я к такому не привык. 1.27 надуло. Хуя. Так она бы и больше сейчас надула, я чувствую. Так, давай сейчас где-нибудь остановимся, сейчас я эти местами поменяю шланг. Ну, там они. То есть сейчас 1.27 дунули, да? Да. Ну, приход нехилый. Кстати, по детону коррекции не было. То есть вот сейчас я смотрю, детона не было. То есть детон в норме. Угу. Я не ожидал просто такого прихода. Я вообще не ожидал, что он... Нет, да это ты что, улитка, это может. Валит прям дико, но перегревается мотор. На 12.5 валит дико, но надо лучше, чтобы 11 была. Это вот про вот эту смесь. На 6 тысячах, чтобы 11 была. Но дико валит на 12,5, но это опасно. Ох, как красиво на улице. Начинается жесть, походу. Ты-то привычный, да? Что, дуем на второй? Ну давай. До скольки оборотов? Дунь. Килограмм ровно. Ну, сейчас поровнее, да? Я больше нажал, а она меньше выдала. По ощущениям. Так, сейчас килограмм, а по смеси не посмотрел, да? Смеси не посмотрел, да? Давай еще разочек. По детону вообще никаких вопросов. Так, вторая опять. Поехали. Не хватает. 12,5 было по смеси. На 6 тысячах. Я видел. Очень мало. Что делать? Блин, добавлять надо. Ну, опять же, какого хрена оно мало? Кстати, фазы вообще не двигаются, они полом стоят. Ну, на 2 градуса сместился один вал. И то это из-за того, что, видать, ну, ремень немножко вибрация от ремня. Хреново. Но если я здесь отсечку выставил на 6,5, чтобы ориентироваться. Чтобы я на 7 уже переставал. На 7, на 7,5 кидал педальку. Фаза не работает, соответственно, она хуже едет, правильно? Нет, он у тебя в нулях стоит, у тебя как нефазный едет мотор. Фаза, она, знаешь что, она в среднем режиме добавляет немножко мощности. В среднем. На верхах она обратно смещается, фаза в ноль. То есть у тебя на верхах все то же самое будет, что... А на низких оборотах? А на низких немножко изменения будет. Ну, на низких она улучшает? Или... Конечно. То есть у меня не едет еще с низких, потому что фаза не двигается. У тебя, видишь, ну не то, что она из-за этого в большей степени, из-за того, что турбина большая, она поздно спулится. И мы сейчас по логу все посмотрим, во сколько она начинает выходить на буст. Очень интересно, а у нас вообще этот датчик расхода воздуха не работает. Температура на впуске не работает. Соленоид Датчик, фаз? Да, на фазу не работает. Нагреватель
кислорода неисправен. И заебись. И датчик расхода воздуха не работает. Вот. Ну, такого не было. То есть, может, как-то просто... Сотая труба. Сотая? С сотого на 76? С сотого на 76 нужен, вот смотри, 100, здесь 76. В него вставляем... В общем, раньше эта труба ездила на МАФе. Приняли решение, что дешевле будет поставить МАФ и настраивать уже на МАФе. Для этого нам надо с сотого на 76 и туда урезать МАФ. И подключаться на этот штекер уже к МАФу. Главное здесь нечаянно не выйти теперь. Забуду, выйду из машины. Серьезно, такая парень. Отогнал Субарика на прошивку. Там будут ставить сейчас кислородный, будут термометр ставить на впуск. И будут сегодня заниматься машиной по полной программе. Сказали, что все будет четко и не развалится. Сейчас едем. Да. Машинку отогнали, едем домой. Пропустила поворот. Вот ты коза. Всегда проскакиваю. Если бы заранее предупредить. Видите, какой брелочек здесь у нее? Цель для блондинок. Ну, Сти в Хонде. Поверните направо. Поверните направо. А, да, все равно пробка. В общем, сказали, хоть он и штучит, но развалиться не должен. Потом, когда развалится, будем менять поршневую. Оптимистично, да? Какие у тебя штаны сегодня крутые. Кожаные? Ты хотел убить камеру. Сейчас направо? Вау, ничего себе ты ездишь, а? Да, блин, она говорит не вовремя. Ездит быстрее, чем я на Субару. Офигеть. Да, я сегодня пропускаю повороты. Нельзя так конец. Не боись. Ничего себе. Не пропустить бы поворот. Жопа здесь. На этом спуске. Я чуть не охренел. Ничего себе, девушка ездит. Я, между прочим, очень аккуратно езжу. Ну да, я сейчас понял, да. Я был в невесомости практически. Да ты пристегнись, машина пикает. А, пристегнуться надо, да? Ничего, что? Хорошо, все, я тогда пристегиваюсь. Нафиг. Это мы где-то на Гагарина, а здесь старое здание. Ты адрес вела домой? Вела, конечно. Домой едем по навигатору. Я не знаю, где мы находимся вообще. Через 200 метров повернуть направо. Но я не узнаю тут улицу. Это что вообще такое? Ну, это Гагарина, Торговый да. центр? Ну, это торговый центр, да. Да что ты врешь? Торговый центр дальше будет вправо. Ну вот видишь, я же говорю, что врешь. Я бы узнала. Я виноват, как всегда. Это не драмтеатр? Нет. Драмтеатр там. Так нам вообще туда надо. Нам надо направо. Езжай по навигатору уже. Поверните направо. Направо. Слушай ее. А то не доедем. А, я узнала, где мы находимся. Да, ты чё? Да, я узнала. Я теперь можно выключать. Все, я место узнала. Офигеть. Нет, ты все равно по навигатору езжай лучше. На всякий случай. Что-то у меня совсем... Это... Вдруг что не так? Через 400 метров держитесь левее. Здесь, кстати, автобусы, по-моему, ездят, по этой полосе нельзя Да я ездить. вижу. Видишь, пропускают. Хорошие человеки. А на Субарике, когда едешь, все пропускают. То ли Ну, еди боятся. на своем Субарике. Что ты ко мне-то сел вообще? Еди на своем Субарике. Меня никто не Вот пропускает. ЦРВ новая. Смотри, какая у нее красивые фары какие. Что, не нравится тебе? BMW больше нравится. Больше возьмет, обидится на меня. Твоя тоже нравится. Конечно. Про нее нельзя плохо говорить, я же. Ты че? Вот Мерсы вообще говнюки. Мерси говнюки, да. Они никогда правила вообще не используют. 600 Видимо, не поверните учили. направо. Вот это, Марина, центр города. Видишь, пожарная каланча. Вон пожарник стоит. Видела его хоть раз, пожарника? Да чё б я на него смотрела?
Сейчас все пожарники и лайки понаставят. Ставьте мне лайки. Пожарники. Носу ковыряют. Пешеходов ненавидишь? Да нет, этот пешеходный переход не люблю. Идут тут все такие деловые в центре города. Великие. Поверните направо. Да хрен тебе. Не надо. Сейчас направо. Сзади машина. Ты видишь её в зеркало? Я вижу. Маршрут перестроен. Это кинотеатр Маяковский у нас. Метров на светофоре поверните направо, а затем поверните налево. Ты слышишь, как она у меня гудит сегодня? Да нормально все, это ж Honda. Так она не должна так гудеть, это же не Subaru. Все, не будем ее слушать. Дальше я знаю дорогу. Точно? Абсолютно. Туда дома не доедем. Доедем до дома. Поверните направо, а затем через 100. Все, иди нафиг. Пока не поругались с тобой. Выключите. Это вот эту машину хотел твой папа? Да, хотел мой папа Дастера. Я его отговорил. И он сейчас взял Йети Шкоду Йети правильно сделал. В принципе, ему и Дастера хватило бы. В общем, даже... Он некрасивый вообще. Ну, Дастер некрасивый. Пропишет ланч. Будем мы в лесу стартовать в сугробах с ланча. С лаунча. С грохотом, в общем. Лаунч там будет жесткий вообще, говорит, на мапе. Главное, чтобы новый движок там не оставить на этой горке. Он сказал, все будет круто. Не, лохматый или ног посмотри на меня. Нормально? Там камера стояла. Мы стояли геодезисты, а Маринка им помахала. Типа, остановить меня не за что, говорит. Это геодезисты, Марина. Я думала, это гаишники. Я их приветствовала. Вон они стоят. Так, ключи оставлены. Блин, а что так все обрызгалось?